Samsung моросящие, вот как это называется. Здоровки. Смартфон Samsung A11. Быстро он разряжается в режиме разговора. Однако, что-то я не заметил, что он там быстро разряжался, но у него не гаснет экран. Я нажимаю кнопку питания. Вместо этого, он уходит в этот самый, блокируется, и картинки меняются. Также проблема, смотрите, с чем. Фонарик моросит, моргает. Да, еще один глюк, смотрите. Вот это вот появляется. USB кабель отключен, подключен, вот оно моргает. Ничего не подключено. Моросит. Короче, я смотрел разъем, там были окислы, почистил. Пока что результата нет. Давайте покажу, как он на провод себя ведет. Вот не могу его выключить. Вот видите, моросит вспышка, да, и не хочет выключаться. Вот его зарядное устройство родное, подключаем тестер. Можно и без тестера, смотреть, что происходит. Включаю. Оп, вспышка стабильно горит. Заряд пошел. 400 миллиампер. И он сам выключился, смотрите. Все, он стал работать. То есть у нас проблема, возможно, с портом зарядки. Залили его, что ли. Сейчас разберем, посмотрим, что-то внутри. Прям любопытно. Моросит. Так, разобрал смартфон. Снимается просто крышка на защелках. Здесь вот эта штука мешает сниматься. Надо ее, продавить. На скотче приклеен датчик с очень коротким проводом. Вот он, сканер, видите, провод. То есть крышку вообще не поднять, чтобы... Вот нижняя плата, ее достал. В общем, вот так она выглядит. И сдается мне, что... Вот, видите, там прям группа контактов. Она даже, возможно, сгнила. И вода попала внутрь, наверное, разъем. Потому что морошение продолжается. Вон там, видите... Вот такую платку брать, она рублей 200, наверное, стоит, или заменить сам разъем. Сейчас попробую там еще внутри почистить, но боюсь, что это не поможет. Так, я снял плату, усиленно ее почистил, вот смотрите. Короче, без платы, вот, нормально фонарик работает, с платой теперь тоже нормально работает. Вот. То есть, в принципе, даже можно этот разъем оставить, он не очень пострадал. Просто оставались следы окислов, которые коротили у нас где-то вот внутри дата контактов, Тут на плате есть несколько SMD, какие-то вот микросхемки, которые, возможно, и моросили из-за вот этих вот штуковин. Был разряд аккумулятора и вот всякие глюки. Вот там на линии на стыке микроокислы, возможно, еще остались. Сейчас надо дочистить. Но по-хорошему, конечно, заменить платку просто. Такой, не ремонт, не доремонт. Вы понимаете, просто интересные были симптомы, да? Моросня с проводом пропала. Сообщения нету дерганого, видите, все окей. Фонарик не мерцает. И, собственно, выключается. Так что вот, впервые такое обнаруживаю. Очень любопытно. В общем, ребята, чистите, и будет вам счастье.